В чем базовая ошибка Гитлера? Гитлер так похоже до конца войны и не понял, что из сюжета национализма можно вытащить реванш для разоренной Германии. Но сюжет национализма это не сюжет победителя, которому нужно потом реорганизовывать Европу. Это не цивилизационный сюжет. На этом сюжет. сюжете да. Европу не реорганизуешь. Точно, Это не цивилизационный сюжет. А потому Германия была обречена проиграть войну, у нее не было стратегии выигрыша, потому что она не знала, что бы она делала в случае выигрыша. Грубо говоря, для того, чтобы выигрывать на пространстве большим, чем нация, нужны ну, другого типа концепции. Конечно. Не национальные. Союз, великий союз, вот его своего великого времени, имел эту концепцию. Это концепция ноосферного человечества, ноосферного коммунизма, концепция Вернадского, которую на Западе взяли Лемье и де Шарден. Ну это здорово, но резон был имперский проект. который в России, в секундочку, в 60-е годы в значительной мере э, реализовывался этот проект. Осколки этого проекта реализовывались. А вот я не скажу, что осколки. Фактически, то, что в 20-е годы делала группа Вернадского, в 60-е годы делала группа, куда входили тот же самый Ефремов, Стругацкий, а между прочим, Щедровицкий, Зиновьев, но, но уже на уровне, на уровне теории. То есть там хоть Кэпс был, а тут что? Секундочку, все наоборот. Кэпс решал, извините, тактические задачи. А вот когда Кэпс был построен, когда социальная революция перешла из глубокой теории в некоторую реальность, еще даже не в практику, в этот момент умные люди типа Вернадского не типа Вернадского, масштаба Вернадского, Масштаб. не точно выразился. Ну, таких людей как Задумались о том, что вот эту энергию превратить в достаточно пустое исправление ошибок царского правительства, ну, конечно, исправят. Бог, проблему тоже нашли. Но это же не серьезно, это не есть движение. Вот в этот момент, позже Кэпса гораздо, началось вот это настоящее движение. И в 60-е годы, ну, на самом деле, в конце 50-х, начале 60-х, был сделан следующий шаг. Но модель, которая была построена тогда и которая действительно обосновывала, почему Союз имеет право участвовать в мировой гонке, какие его основания к этому, это была великая концепция конца индустриальной фазы. А сейчас у нас уже кончился не только индустриализм, но и постиндустриализм. У нас уже трансиндустриализм, у нас ну, Я бы ну, я, я сказал, да, сумма технологий исчерпана. Потому что сумма факти... технологий исчерпана. Да, потому что фактически ну, то, что Лем описал, и то, что казалось там, в 68-м, эх, как вот за 40-50 лет все. И вот в этот момент, а вот теперь я обращаю ваше внимание к теме вот этой великой игры. Почему мы сейчас говорим о по настоящему реальном соревновании? Не вопрос, кто владеет, не суть важно, хоть с Прибалтикой, хоть с Крымом, хоть с Калининградской областью. Что в конце концов никому абсолютно не интересно. И через 50 лет, я уж не говорю, через 200, никто и знать этого не будет, кроме единиц историков. Мы говорим о том, во имя чего человечество существует и что оно делает. Так вот, смотрите в этой области. В России ничего не создано со средины 50-х, начала 60-х годов. Фундаментальном, Фу на фундаментальном да. уровне. В области концепции того, для да. чего существуют люди именно На уровне онтологии, да. Но, может быть, я немножко не точно но скажем, на 68 м точно все закончилось. Mm -hmm. В Европе. Ничего такого не создавалось, по сути дела, с работ Броделя, которые были в рамках той же марксистской стереографии, просто довели ее ну, до допустим, да. конкретного состояния. Допустим, а И в этом плане Европа вообще не участвует в этом конкурсе уже очень давно. Китай участвует, наверняка, но мы все равно не знаем, с какими картами они играют, у них карты другие. А вот США участвует. Посмотрите. США это 90-е годы концепция устойчивого развития. Да, я ее ненавижу. Но они ее сделали как концепцию, с ней работали. И, они и отдали, как, пусть другие, и отдали это, другим, да. а пусть мучаются. Нали нулевые годы. Концепция сингулярити. То, что сделал великий винч А потом повторил Курцвейль. Курцвейль, конечно, повторил, и это не Винш. Это гораздо более слабая работа. Но эта концепция, опять же, к ней могут быть сколько угодно претензий, конкретно у меня их очень много. Но это картина мира с которой следует себя соотносить. Да, Ты кстати, к ней кстати вы, вы говорите, что в последнее время возникли серьезные опасения э, по поводу технологической сингулярности связанные связаны как раз не с технологической невозможностью, а с гуманитарными последствиями. Конечно. И существует огромное опасение, что технологическая сингулярность будет искусственно замедлена. И вы также говорите о том, что необходимо антологическое обоснование. То есть, грубо говоря... Э, Зачем нам нужна технологическая синулярность? Или, грубо говоря, какие гуманитарные последствия мы должны считать в технологической синулярности приемлемыми, а какие неприемлемы? То есть мы должны действовать путем ограничения или путем тогда построения таких гуманитарных рамок, в которой бы любые возможные альтернативы были бы ну, реализованы и не опасны для человечества. Я эту, кстати, этот вопрос ставил в теории виртуальности и попытался Ставили? отвечать. Да, ставил в теории виртуальности и попытался отвечать. Ну, Во-первых, конечно же, это признание Автономии искусственного интеллекта, то есть автономного агента, это, конечно же, три: вот эти вот три пути: то есть, как бы развитие робота как раба человека, развитие отдельного агента как искусственного интеллекта, и, конечно, андроидизация, то есть, соединение машины и человека. Но, что получается, первые же мои попытки вынести это на обсуждение наткнулись на то, что ко мне пришли религиозные деятели, ну, грубо говоря, священники, и сказали, постой, постой, секунду, секунду. Это человек был создан по образу и подобию Божию. Если человек пытается нечто создать по образу и подобию себя, он должен получить либо благословение Бога, либо встать в эту позицию, но тогда у него позиция должна поменяться. Тогда он должен быть себя уже определить как Бога, а это означает иное мировоззрение, иной способ отношения к миру. То есть и вот тут я, ну, как бы впервые когда подумал, черт возьми, ну, ну вот да. Потому что это уже принципиально другой мир, который мы сегодня не строим. Что, что вы думаете? Ну, смотрите, во-первых, они, конечно, правы, про религиозных деятелей. Более того, в общем, те, кто этим занимается, это прекрасно понимают. Кстати, на самом деле люди действительно сильно умнее, но думаю, что не видят простых вещей. Кстати, американцы создали не то в конце 16-го, не то в начале 17-го, а в конце 16-го интереснейший сериал «Мир дикого запада» «Вестверд». Да. Все содержание которого посвящено данному вопросу. Несмотря на то, что там куча стрельбы и вестерна, содержание его — это вопрос. Из-за этого он не очень интересен, но... Если ты его смотришь как вестерн. Но от начала до конца обсуждается одна и та же проблема. Как искусственный интеллект Помните, они ведь уже начинали с того, что их роботы проходят тест по построению, mm -hmm. как он превращается в искусственный разум и обретает искусственное сознание. И вот эта тема крайне важна, и даже то, что они уже в сериалах ее обсуждают, говорит, что думают они на эту тему. Но вообще-то к сингулярити это имеет очень косвенное отношение. Ну, скажем так честно, впервые эта проблема была поставлена к более 14 Лема. И там вот этот момент перехода не обсуждался. Там обсуждался уже момент, когда мы имеем некий, условно говоря, искусственный интеллект, который прошел эту точку сингулярности, и вот из-за из грани и, он нам смотрите, нечто вещает. Сингулярность сама по себе может быть вообще не связана с искусственным интеллектом. То, что сейчас ее связывают с ним, чисто случайный момент. Потому что сама моделька, она абсолютно другая. И она вообще ни с чем не связана. Эта модель обращает внимание на простую штуку. Причем я даже не знаю, кто ее сделал. По, Винжу вин, это переход к своеобразию. Я говорю, я даже не знаю, кто модельку построил первую. Я ее читал в 67-м, мне было 7 лет. Я ее читал в книжке Белкина «Голубая лента Атлантики», посвященной истории трансатлантиков. Но и Белкин там уже ссылался на Голубева. Голубев еще на кого-то ссылался. То есть это, по-моему, известно с 19 века. Это очень простая штука, что интервал между революциями, не суть важно, политическими, технологическими, в материалах и даже в моде, со временем постоянно сокращается. Из чего делается вывод, что наступит тот момент, когда этот интервал станет равным нулю, а тем самым скорость революции станет равной бесконечности. Это и есть технологическая сингулярность. Каким образом к ней прийти через нанотехнологии, через роботов, через биотехнологии? Абсолютно точно. Абсолютно без разницы. У того же Винджа, например, не через роботов к ней переходили в Да, через через время. Да, через в затерянных в реальном да, времени. Затеря... там Точно да, были да, не роботы. Не роботы. Поэтому так-то оно в самом себе. Не он знает. назвал это своеобразием. То есть вот, вот до этого нечто ну, понятное, как бы системное. А потом наступает свой Это вот вопрос перевода mm -hmm. на разные языки. У нас в русском переводе переход он это называл. Какое mm -hmm. было свой английский, mm -hmm. я просто не знаю, потом не я смотрел. Я разные переводы просто смотрел, но, город, но да. мне, мне После чего это, он да. говорит о том, что заканчивается существование цивилизация, опять же, неважно, человеческий или любой другой, и возникает нечто иное. Это иное он называл силой. У Вин же эта модель рассмотрена подробнейшим образом в двух аналогиях, ну, собственно, затерянной в реальном времени и пламен от бизнес. Курцвель, похоже, взял из нее только вершину. В чем базовая, вот это, собственно, концепция сингулярности. В чем базовая ее проблема? На самом деле, не в вопросах робототехники, не в вопросах виртуальной реальности, а в гораздо более простой вещи. С ускорением развития ускоряется темп изменения мира. В итоге у вас возникает мир, в котором человек не успевает себя к нему как-то приспособить. А это означает, что он попадает в условия непрерывного стресса. А мы же все-таки крупные приматы. Я имею в виду биологически, даже римская католическая церковь не отрицает того факта, что мы биологически крупные приматы. А крупные приматы на стресс реагируют одним образом – агрессией. И в этой ситуации попытка преодолеть последний кусочек расстояния, ведущего вас к сингулярности приведет просто к взрывному волне насилия, в ходе которого разрушат все до чего дотянутся, и уж хай-тек то точно уж без В раброса. одном из фэнтезийных э, романе это называлось эфрит, то есть сп спонтанное возникновение разрушений на уровне э, там террористических угроз, на уровне беспорядков, на уровне и так далее, и так далее. То есть это там названо эфрит по по имени вот э, да, да, демона. По имени демона. Да. Я, кстати, не помню роман, но этот да, тоже читали, да. да. Угу. И это просто естественная ситуация. Но я могу вам рассказать, выступить по этому поводу с гораздо более простой позиции, с позиции чистого физика. Нас всегда учили еще в университете простые вещи. Что если ваше решение где-то дало бесконечные результаты, это таки, да, может быть сингулярностью, но это один случай на несколько сотен. Остальные случаи означают, что вы просто применили уравнение или тренд в том месте, где он заведомо применим быть не может. Проверьте, пожалуйста. Кстати, простой пример. Знаменитая работа Форестера о мировой динамике, которая впервые поставила вопрос об экологической сингулярности. Тот самый, который системный анализ? Да, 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 тот самый. Там же совершенно понятная вещь. Уравнения, как они были составлены, они просто в этой точке имели по построению уравнений имели бесконечные решения. Но, естественно, при этом, ежели вы эти условия воспроизводили, то исходные приближения не работали. Поэтому, когда мы дошли, а мы уже давно же перешли Форестровскую сингулярность. Она была в начале 90-х должна была быть. Выяснилось, что ничего такого нет. Скажите, не было. Рей Борисович, вы одним из как бы, попытки доиграть сюжет, одним из следствием попытки доигрывать сюжет, говорите, что обязательно будет нечто похожее на Карибский кризис. Причем, насколько я помню, Карибский кризис вы тогда увязывались с осуществленными СССР первыми полетами, то есть, ну, это 63-й, а полеты перед этими, что вот как бы, ну, вы связывали, что это реакция как бы на как бы такой взрывной, взрывное развитие СССР. Если предположить, что Карибский кризис все-таки возможен, и что он случится между государствами, не является ли сейчас попытка США сделать ставку на корпорации, и вот то, что пытается делать Макс, другие корпорации, следствием того, что, возможно, крипский кризис будет не между государствами, а между государствами и корпорациями, или только между корпорациями. Ну, я по крайней мере не могу исключить такую возможность, вполне вероятно. В этой же логике, если это так, то что вы тогда можете сказать о разрушении государства, если у него сегодня, ну хоть какое-то будущее и Потому что все ваши сюжеты, они опираются на незыблемость государства. То есть на то, что кто будет доигрывать сюжет, государство будет доигрывать сюжет. Вот это Успе... я, кстати, ни разу не говорил, заметьте. Вы это ваш вывод, Сергей А вот теперь скажите, если будет доигрывать не государство, а будут доигрывать некие другие общества, скажем, корпорации или организованное сообщество, будет ли это то, тем же сюжетом? Смотрите, вот давайте мы тогда вернемся чуть-чуть к началу. Вот этот вопрос, он другой. И вот тогда я вам я отвечу на вопросы и про СССР, и про Византию. Потому что обсуждение двух этих сюжетов связано с обсуждением другого циклического сюжета, известного как Европейское колесо. А, этот сюжет для меня чрезвычайно интересный, очень содержательный. И он вовсе не является таким трагическим, каким он выглядит, когда его просто спокойно излагаешь. Потому что, да, каждый оборот этого колеса это Тьма, темная века, гибель многих людей, исчезновение целых народов. Но это Пластов одновременно... технологии, многих да, Но это одновременно это... и переход к следующему, совершенно другому шагу развития. И в этом плане, например, гигантский сюжет «Европейское колесо», которое на протяжении Европы разыгрывается, но мы точно можем проследить где-то с минус 1500 года по вот сегодняшний день, точно разыгрывало его не государство и даже не народы. Скорее уж тогда его разыгрывала территория. Это тоже не совсем точно, даже это ближе. Потому что, извините за это время, где эти государства, где эта Римская империя? Может быть, тогда Римская города... империя была всего лишь Олицы, одним из элементов этой игры. Среди прочей игры вот возник еще элемент, называемый Римская империя. Возник, дошел до расцвета, распался. Потом возникли европейские, из них возник, возник Евросоюз, дошел до расцвета, распался. И так далее. Можно даже сказать, что эту игру играет человечество. Можно сказать, что ее играет время. Время как некоторый агент. Можно сказать и так. Но точно вот не государство играет в эту игру. Хотя государства могут связать себя с тем или иным сюжетом. Опять же. Помните, мы чуть-чуть не договорили относительно Первой и Второй мировой войны? Я тогда вам сказал, что, ну да, в европе это, конечно, в Германии была пропаганда и попытка. А что в америке то было? Уж они точно не пропагандировали переигрывание Первой мировой войны, точно не входило в их планы. Но при этом они доводят ситуацию до 29 -го года, после чего на пустом месте организуют колоссальную экономическую катастрофу, после чего... Что в 30... Же организуют? То есть вы предполагаете, что это было субъективное действие? Смотрите, еще интереснее, если бы это было субъективное действие, если бы там какой-нибудь злой гений это все сделал, Рокфеллер, это было бы Морган. Ну, условно. Рокфеллер, да. Морган не суть важен. Это было бы отлично детективного романа, абсолютно неинтересно. Интересно другое. Вот у вас, смотрите: первое у вас после Первой мировой приличные разрушения. То есть у вас появились большие пустые места, которые нужно заполнить новым строительством. В в Европе, В Европе. Да. В Европе. Ну и в Америке тоже много чего еще было недостроено. Она же еще пустая была в это время. У вас возникают абсолютно новые технологии. У вас возникает авиация, электричество, связь. У вас, по идее, говоря сегодняшним языком, куча инвестиционных ниш. У вас совершенно нигде ни в одной точке не перегрета экономика. У вас гигантский Советский Союз, который в конце концов является собой отличный свободный рынок. И вот здесь эта ситуация. Люди же не любопытны. Объяснить это любому человеку, который никогда не слышал, не знал историю, но хорошо изучил экономику, но вам скажет, да вы что, с ума сошли? У вас это будет идти непрерывным развитием лет 20 уж без вопросов, а скорее 30-40. И вдруг вы доходите до 29 -го года, у вас не распакована половина того, что можно сделать, и в этот момент происходит катастрофа. Колоссальная катастрофа, выбираясь из которой 4 года с мучениями, а Германия получает Гитлера, а Америка получает четкое понимание: либо война, либо рецессия. И никаких получает вариантов. Получает революцию менеджеров как да. следствие. Но еще я говорю: или война, или рецессия. Ведь Розвальд начинает свою программу с того же, что и Гитлер: с резкого роста военных расходов. И не потому, что кому, кому вот с Америкой с кем воевать. Да просто нужно хоть как-то загрузить вставшие предприятия. И вот тут и возникает неприятное ощущение. Не государство и не люди доигрывают сюжеты. Сюжеты доигрывают государство и людей. Сюжет становится в у вас, у вас сюжет оказывается неким персонифицированным ну, персонифицированным процессом. неправильно, а субъектным что? Субъектным, да. Субъектным процессом, который давлеет над людьми. Но смотрите, мы можем долго, эту историю можем следовать долго, тем более, что никто ее толком не знает и я в том числе, естественно. Вы же можете посмотреть эту картинку, например, с той позиции. А, все же знают, что количество сюжетов в литературе вполне себе ограничено, кто-то их даже посчитал. Борхе сказал, что всего четыре сюжета. Ну, это базовых, а кто-то считал mm -hmm. все вариации. Да, кстати, среди прочих и Лем тоже считал. А, сюжеты сказок вообще посчитаны точно. То есть они прекрасно известны. И эти сюжеты сказок совпадают с большей частью с литературными сюжетами. Вопрос, в чем это зафиксировано? Является ли это просто теми архетипами, которые возникли в нашей психике очень-очень-очень давно? Юнговскими архетипами. Ну, даже, есть, мол, как это, юнговскими есть, да. или близкими к ним. Есть еще ну, структурный уровень Есть архетипов, куча архетипов. Более современные да. представления. Есть гораздо много представленных, что такое юнговскими или другими. А, то есть, я к тому, что... Просто структурные, не нарративные. Структурные, не, не нарративные, да. да это Они есть. скорее моделируемые. То есть, не юнговские говорят... Тоже не совсем то. Но я они говорю, в нарратив помещаются. А я-то говорю лишь о том, что то, что входит в категорию, которая получает название не мифа даже, а именно сказки, естественно, воспроизводится в психике ребенка каждое поколение, а тем самым вот эти информационные конструкции живут на людях. Это Ну, они, то есть, они грубо, грубо говоря, чтобы... России победить нужно и другие мультики, чтобы Украине сейчас выстоять. Нам нужны другие, ну, грубо говоря, школьные и детские передачи и другое школьное образование. То есть с другими сюжетами. Смотрите. Первое, да. Второе. А посмотрите. Ладно, Россия, находящаяся в сложном положении. Да, она на подъеме, но ее положение сложное. А ладно, Украина, которая сделала интереснейшую вещь, называемую Майдан, и, извините, не смогла оказаться соразмерной собственной же революции. Это тоже бывает в мире как неприятное исключение, но с ним нужно иметь в виду. Но вы посмотрите на державу Гегемона, на страну, у которой флот, и его ядерные силы и все прочее больше чем у всего остального мира. Посмотрите, как она после Нью-Орлеана за очень короткое время вообще изменила то, что транслирует своей молодежи. Если раньше было, вы должны выполнять законы, быть толерантными, вы должны, в случае, если там вы оказались в тот захвата заложниками ждать помощи. Ну, то медь и только конкурентный подход и так да. далее. Смотрите, что дается сейчас. Я очень тщательно слежу за этим. Основной пассаж, основной транслируемый молодежи пассаж, причем любой молодежи от 10 лет до конца вуза, родители правительство, полиция, армия, спецназ. Никто не поможет. В лучшем случае они сохранят нейтральную позицию, а скорее всего будут против тебя. Ты можешь рассчитывать на свою девушку или на свою с сериал для девушек. И на ближайших друзей. И в этой ситуации вы должны делать, что должны, и будь что будет после этого. И не рассчитывать на то, что что-нибудь получится. И это транслируется на уровне от 10 до 17 лет. В мультфильмах, в фильмах, в сериалах. Это та усилия. Они сейчас создают поколение даже не победителей, а поколение тех, кто будет сражаться в самой безнадежной ситуации. Это страна, которая сильнее всех, а на подъеме. Совершенно понятно, что и России, и Украине нужно больше в этой ситуации. Намного больше. Но вот смотрите, опять же из ваших выступлений, вы проводите три базовые противоречия, которые существуют в мире. Первое противоречие между миром простым и миром сложным. Ну, условно говоря, мир простой – это мир, так или иначе, впадающий в архаизацию, или не торопящийся становиться сложным, или препятствующий усложнению. Мир сложный, прежде всего, на уровне установки, приемлющий сложное, практикующий сложное и двигающий к сложному. Мир медленный, мир быстрый, то есть мир либо постепенно движущийся эволюционно, либо считающий, что революционные изменения более важны, нежели те последствия и те человеческие, возможно, жертвы и потери, которые при этом возникают. И мир организованный, мир самоорганизованный. Последнее, самое важное. Самое важное. Которое, кстати, самое новое. Которое, кстати, не получилось в Украине. И вот... Стоп, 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 стоп оно недополучилось. — Недополучилось. — Но именно скажу, Украина, именно Майдан поставила этот, поставил вопрос. этот вопрос. А мне, как наблюдателю и я же был здесь несколько раз, именно в примере Майдана, продемонстрировал, что самоорганизация бывает. бывает. Вообще говоря, а? бывает. — при, при двух условиях. — Бывает. — Не, она бывает, но при двух условиях. Для себя я это тоже решал, потому что мне приходится, правда, деятельности осмыслять. Первое условие — что где-то в каком-нибудь месте э, должен быть э, центр смыслового управления. Сама организация происходит в поле, в поле смысла. Смысла. Втор... Управление не обязательно. Второе, но смысл второе быть. условие. Э, то, чем управляет смысловое управление. Та коммуникация должна быть отсоединена от базовой коммуникации. Грубо говоря, это возможно только в социальных сетях, но не по телевидению. Телевидение захватили олигархи власть. Это возможно только в социальных сетях. И так, где-то смысловой центр, и коммуникация жестко разделена. Вот при двух этих условиях смотрите, первый... Если хотя бы одно нарушается. Да, смотрите, первое условие считаю необходимым, второе достаточным, но именно достаточно. Возможно, можно сделать и без него. Ну, не получается. А, смотрите, что для меня ну... важно. Как правильно сказал кто-то, вот сейчас не вспомню кто. Главным секретом атомной бомбы было то, что ее можно сделать, она взорвется. Когда ну, это... атомную бомбу знал еще Фулканелли, его разыскали по всей Европе, когда изобретали. А он утверждал только одно: это в геометрической, правильно геометрически расположенные четыре кусочка, которые да. можно. Не, я просто к тому, что на самом деле же это так. Так вот, в этом плане Майдан продемонстрировал, что самоорганизация, по крайней мере, в принципе, возможна. Да. И это уже само по себе более важный момент, чем через несколько лет, причем буквально там 2-3 года, может быть и быстрее, появится техника, как это сделать, как создать условия для самоорганизации. Мне я искренне надеюсь, что не появится на Украине, поскольку это было бы ну, честным бонусом за сделанное открытие. Это же социальное открытие великое социальное открытие. Скорее всего нет, скорее всего появится в другом месте сейчас. Но, тем не менее, знаете, ведь мир никогда не помнит первых, он вторых помнит. Но при этом не будет первых, вторых бы тоже не было. И с моей личной человеческой точки зрения, это заскок Украины перед миром. И перед моей страной в том числе. Сергей Борисович, хочу Но вас... Но второй момент, извините, это важно, я договорю эту ситуацию. Физики не очень любят Нобелевского лауреата Пригужина. Несмотря на то, что Пригужин был человеком, четко укорененным в научной традиции... Он больше философ. Он был физик, великий физик-термодинамик. Он первый, кто заметил, не написав это впрямую, но из умных людей, кто читали его работу, все сделали этот вывод. Он первым был, кто показал, что неравновесная термодинамика первичнее равновесной, а тем самым процессы самоорганизации в мире первичнее процессов организации. И вот здесь-то человечество возвращается. Помните, да, революция, реформация, возвращение к истоку. Похоже, что сама идея самоорганизации сейчас самая базовая из всех. Это наша попытка вернуться к тому истоку, из которого создавалась Вселенная, или если хотите, из которого Господь создавал мир? Тогда поставлю. Вот это важнейший ход. Под конец, ну, даже несколько провокационный вопрос. И если я все-таки поверю, что вы сейчас отстаиваете самоорганизацию, а вы это искренне мне доказывали, то перестали ли вы быть имперцем, так как вы создатель сайта Имперского генерального штаба, потому что империя это чистая организация. Посмотрите. Поменяли ли вы видение мира? Империя, секундочку. Я же вижу в этой ситуации несколько сторон. А я протестант, вы это знаете хорошо. Как всякие протестанты, я, разумеется, приветствую идею реформации. Но я точно также приветствую создание Великого Ордена Иезуитов, который, между прочим, для познания человечества дал больше, чем великий подвиг реформации, хотя мы знаем, что он создал позитивистскую науку. Но, между прочим, Орден Иезуитов создал основание критиковать позитивистскую науку, а тем самым дал ей шансы для дальнейшего развития. И с этой точки зрения реформация интересна тем, что создает контрреформацию. Для меня э, очень важное значение имело бы достижение Украины техник самоорганизации, потому что это заставило бы мою страну создать техники организации, соразмерные тому новому и иному, которое появилось в Украине. К сожалению, Украина эти новые техники пока, по крайней мере, не сделала, потому и Россия ограничивается имперскими принципами. То есть Украина бросила России столетия. недостаточный вызов, чтобы Россия... Рай Украина бросила миру и России недостаточный вызов. Она бросила вызов очень важный концептуально, потому все те, кто занимается концепциями, и здесь, и в Штатах, и в России, видят этот вызов. Но недостаточно, чтобы он был виден социально. Это существенный момент. Теперь смотрите, вы говорите империя, организация. Вообще-то термин «империя» я чаще всего использую в том значении, которое придавал ему Аристотель и Сцепион младший Они говорили о том, что империя есть способ самоорганизации разнородных структур в некое единство, в котором можно существовать. С единым центром или не обязательно? Ну, например, у Аристотеля точно нет. Так. А у Сцепиона точно да, но он жил в конкретном Риме, он просто другого варианта не видел. Вообще это не принципиально. Смотрите, когда я говорю Например, Проблема в том, что византийская традиция считает это принципиально. Ну, секундочку, а какое отношение я имею к византийской традиции? Ну, прям. Да, я ей точно не присягал. А зато, может быть, вы помните, что я, например, указывал, что США империя. Я указывал на то, что Земля у Стругацких, вот земля это самое, это Галактическая империя земной нации. Европа плохая империя. Почему? Как раз чем интересен ЕС это попытка создать империю нового типа без имперского центра. Да. В этом плане ответ. Импи... Мне действительно, я сторонник имперских принципов, потому что я очень люблю принципы унитарности, считаю, что это неинтересно и несложно для начала. Но имперские принципы могут быть сделаны как на организации, так и на самоорганизации. Так и на их сложнейшем переплетении. Принимается. На что, надеюсь, будет в России. Сергей Борисович, спасибо вам за беседу. Спасибо вам за беседу. Это была видеопрограмма «Дети до сути» с Сергеем нашим гостем был Сергей Борисович Переслеин, есть из России. До наступных встреч.